Здравствуйте, уважаемые любители цветов, в частности роз. Вас приветствует канал Юля про розы. Сегодня 26, извините, зависло. 26 декабря 2024 года. Напомню, зовут меня Юля, живу я сейчас не в России, в Америке. Штат Джорджия, южный штат, теплый штат, но все равно зима есть. Вот сегодня 8 градусов тепла, вчера было 13, вчера было солнышко. Смотрите, какие сосны красивые. Так нравится природа Джорджии. Перед вами вот домик. Что сбоку показываю, сегодня у меня тема такая. Сегодня у меня такая тема, что в каждом американском доме, ну обычно, всегда есть камин. Даже в квартирах есть камины. И камины всегда газовые. Я сейчас на работе, сейчас у меня перерыв. Я у той женщины, которой работаю, живу. Она 40 лет живет в Америке, я уже рассказывала. Они американцы, ну, русскоговорящие. И вот я помогаю ей по уходу за ее 90-летней мамой. Ну, про мою работу это отдельно. А сегодня я вам про газовые, обязательно газовые камины в Америке. Вот это, знаете, сейчас же Крисмас, Рождество, как раз вот эти вот камины, куда там Санта лазит и подарочки раскладывает. Вот эта вот вытяжка, вот это вот перед вами, вот это вот. Видите, такая техническая штука, вот с выступом. Это вытяжка для газового камина. Вот я гуляю, перерывчик, каждый день гуляю. Сегодня солнца нет, даже лучше, наверное, репортаж получится. А вот под вот этой штукой, ну, под вытяжкой, вот эти два серых братца, это на 2 этажа отопление, ну, вместо кондиционера и вместо батарей. Батарей в американских домах нет. Камин больше для красоты, конечно, не знаю, может кто-то греется. Моя дочка тоже любит камин. Вот, когда дом снимали, она любит свечи, она любит камин, вообще вот это вот, она любит огонь. И вот, сейчас я вам другой домик покажу. А тема у меня такая, я же приехала с России недавно, мне 53 годика. 52 из них я прожила в России. Я была 14 лет домкомом в своем доме. Я такая активная дама, я такая общественница была. И я очень технически подкована. У меня техническое образование. И вот я когда приехала, мне интересно, вот где мы снимали дом, там была газовая печка и камин газовый. И вот сейчас дети, где купили дом, тоже газовая печка. Мне нравится больше на газу готовить. Ой, какое дерево, смотрите, огромное. И вот тоже там, видите, газовая труба, вот беленькая. Сейчас я ближе подойду, посмотрим, присмотримся. Сразу хочу сказать, вчера вот я снимала репортаж, просто гуляла в перерыв, снимала репортаж о домиках, о том, как в Америке чисто и скучно. Ну, скучно это ирония же была моя. Кто-то понял, кто-то не понял, кто-то мне написал, да что вы. Вот сейчас 12 часов дня, никого на улице нет. Я знаю почему. Потому что дети в школе, либо в садике, взрослые на работе. Ну, либо дома телевизор смотрят. Ну, не принято тут гулять, ну, тут такие традиции. Вот эти все домики не очень обеспеченных людей. Кто-то мне написал, это домики для очень обеспеченных. Нет, ну, поверьте мне. Ну, у вас свое восприятие мира, у меня свое. Я делюсь своим мнением. Вот я живу на этой улице, работаю, я же присматриваюсь и смотрю, какие машины, какое все. Ну, может быть, для России это супер домики, для Америки это не супер. Люди обеспеченные живут совсем не так. Не круче, просто у них акры земли, вокруг лес, ну, они чуть-чуть по-другому живут. Они не живут вот так, что вот один тут, следующий вот тут. Я, знаете, что меня поразило? Что тут нет наших желтых газовых труб. Сейчас пройдем. Это все Крисмас украшения. Видите, на дереве. И там дальше. Видите, как красиво. Каждый день хожу по новым улочкам. Все рассматриваю, смотрю. И вам показываю, с вами делюсь. Кому интересно, смотрите. У кого есть собственное мнение
про Америку и так далее, как тут люди загнивают или как под мостами живут. Ну, у вас свое мнение, а я вот показываю, что я вижу. Я глазами, когда приехала, искала желтые трубы. Ну извините, ну вот такое у меня мышление или мышление. Вот видите, вот он газ, вот она вытяжка стоит. Вот к этому домику близко могу подойти. Сейчас. Тут же еще все частная собственность. Боюсь где-то рядом сильно пройти, вдруг обижу. Кто-то мне... Я ж вчера с сарказмом говорила. Вот видите, вот вытяжка. Это значит камин с этой стороны. Вот вытяжка, значит камин с этой стороны. В том домике в следующем камин с другой стороны не видно. Ну, в каждом домике. Ну вот я вот в этом штате живу, я вам показываю. Я гуляю, наблюдаю, человек наблюдательный. Но нету тут желтых труб, страшных, вот этих, которыми гордится. Ура, газифицировали там пенсионера. Он говорит, да, ура, я заплатил 300 тысяч, протянул. Они все, наверное, под землей, да? Нету коммуникации нигде. Видите, нигде нет газовых труб. Я просто как домком все время с газовой компанией воевала, кто будет красить большие газовые трубы. Вокруг дома мы сами красили. А вот большие газовые трубы, которые страшные, ржавые, деньги брать так, Горгаз впереди планеты всей. А что-то поделать нет. А тут вот так. Но это мое мнение, мое видение. Я вот так вижу. Тут тоже, видите? Ой, извините, сильно сделала. Вот эти штучки серенькие, это обогреватели. Ты ставишь в доме температуру, которая тебе надо, и она летом охлаждает твой дом, а зимой отапливает. А это вытяжка от камина. Кто живет в Америке, пожалуйста, напишите, что у вас так же, что я правильно все говорю. А то некоторые не сильно знающие, умничают. Ну, где-то, может, по-другому в других штатах. Ну, вот в этом южном штате так. Я показываю вот это. Вот это моя Америка, которую я вижу каждый день. Я тут живу, я тут работаю. Ой, извините. Это мое видение Америки. Я просто в восхищении, какая тут экология, какой тут воздух, какая природа. Люди мне написали, а ваша любимая Анапа? Я от Анапы жила 40 километров. Мне так жалко мое Азовское море. Там моя родина, там мои корни. Там мои любимые камыши и лиманы. Может, я всю жизнь прожила среди камышей. Поэтому, может, меня так лес Но вот эти вот сосны огромные. Но они просто огромные. Это вот, ну, я не знаю, как по картинке. А так, вот смотрите, какие деревья. Какие исполинские деревья. И вот, понимаете, ни одно дерево не уничтожили, чтобы поставить дом. Не сделали. Как-то вписали дом в природу. Вот такой свежий воздух. Вот так вот. Все коммуникации под землей. Какие-то вот штуки вот эти стоят. Сейчас развернусь. Делаю обзорчик. Ну вот. Это дом не для большой семьи. Кто-то мне написал, это гостиница или что. Это обычный дом американских людей. Обычный. Богатеев, потому что, ну, у меня уже кое-какой опыт есть, я уже кое-что тут поняла про жизнь и про все остальное. Вот такая улица, я стою в конце улицы, тут всегда вот такая круглая штука сделана для того, чтобы школьный автобус приезжал, разворачивался, и любая пожарная машина, ну, или любая машина технически могла подъехать в любое место. Вот тоже, вот сейчас вам покажу, вот тоже, видите, вот вытяжка от этого самого, от камина. Да, мои дети купили дом, камин привели в порядок, сделали там такую брутальную полочку. Я потом как-нибудь все покажу, ну, просто там еще ремонт не закончен, а когда в середине ремонта не очень показывать. И повесили там 3 носочка, подписанные по именам, да, чтоб Санта-Клаус или Дед Мороз, ну, кто из них пожелает, принес им подарки. Спасибо всем за внимание. Искала газовые желтые трубы, но не нашла. Где они? Спасибо всем. До свидания.